Турецкая такла– это не просто птица, это живая легенда Востока и бесценная гордость Турции. Этих голубей любят безмерно, ведь они– само воплощение азарта и красоты полета, способное вызвать восхищение у любого, кто поднимет глаза к небу. Существует предание, что такла появилась из сердца самой Анатолии, где кочевые племена, восхищаясь свободным духом степных ветров, мечтали создать птицу, способную танцевать в воздухе. Они верили, что в каждом голубе такла живет дух древнего воина, который рвется ввысь, чтобы показать свое мастерство. Возможно, поэтому их полет так наполнен энергией и страстью.